성경을 여러분들이 계속해서 좀 이렇게 깊이 있게 묵상을 하고 특별히 기도 24 가운데 성경을 보면은요 너무나 성경이 놀랍다는 것을 확인하게 될 것입니다. Если вы будете размышлять Библию и находиться в молитве 24, вы будете понимать то, что насколько удивительно это. 지금 우리 그 수요일마다 성경에 있는 인물을 쭉 이제 살펴보고 있습니다. Мы по средам рассматриваем личности, которые говорятся в Библии. 그 인물을 우리는 누가 훌륭하냐라고 하는 위인전식으로 보지 않아요. Но мы не рассматриваем эти личности, кто является каким-то великим человеком или нет. 철저하게 언약의 중심으로 인물을 우리가 살펴보고 있습니다. Мы рассматриваем эти личности, взирая на завет их. 제가 이제 주일날마다 이제 교회를 이제 아침에 일찍 와요. Каждое воскресенье я прихожу в церковь очень рано. 그리고 이제 계속 말씀 준비하고 기도하고 이렇게 합니다. Я подготавливаюсь к слову и также молюсь. 그리고 제가 꼭 우리 교회를 한 바퀴 돌면서 또 이제 기도하는 게 있어요. И есть такое то, что я обязательно вот так по кругу хожу в церкви и молюсь. 그날도 이제 기도하려고 나갔는데 저 파라솔에 있는 어떤 권사님이 나를 부르더라고요. И я тогда тоже вышел, чтобы помолиться, и я там увидел диакона, там стояла. 웬만해 갖고 저 잘 여자들이 안 불러요. 쑥스러워 갖고. И она меня позвала. Обычно меня девушки не зовут. 근데 얼마나 женщины. 부르는지 바로 여기 앉아야 된다는 거예요. 그래서 저를 옆에 억지로 앉히는 거 있죠. Но она меня позвала и говорит, сядьте сюда рядом со мной. 그래도 이제 아들 얘기를 하는 거예요. И она говорит про своего сына. 뭐 아들이 지금 어려움을 당하고 있다고. У сына вот сейчас сложности. 그래서 내가 만나야 되겠다 이 생각이 들었어요. Я так подумал, нужно встретиться. 그리고 좀 있다가 이현준 형제가 나를 좀 보자는 거예요. И потом один парень такой мне говорит, тоже давайте 그 встретимся. 아들에 대해서 또 얘기하는 거예요. И потом говорит о сыне. 그래서 아들이 지금 병원에 입원해 있다고. Сейчас сын находится, получается, в 그래서 오늘 저 больнице. 만나고 왔습니다. Я сегодня пошел и встретился. 얘가 늘 얼굴이 굳어져 있었어요 전에는요. До этого этот сын, у него лицо такое было, знаете, 그리고 좀 очень 강팍한 상태에 이제 있었어요. скомкое такое и не очень в хорошем 완전 состоянии. 부드러워졌어요. А сейчас я увидел, то, что у 아주 이제 него 야들야들할 정도로 아주 부드러워졌더라고요, 얘가. лицо очень приятным стало. 그리고 이제 그 바로 이제 병원 앞에 카페에서 이제 만났습니다. Потом возле больницы, получается, в кафе мы 그래서 встретились. 현준 청년하고 이제 이런저런 얘기를 하고 메시지 주고 이렇게 했어요. С одним парнем, получается, вместе, и мы передавали, также я передавал слово. 나이가 꽤 많은데도 내가 렘넌트 머니를 줘야 되겠다 이 마음이 좀 들더라고요. Несмотря на то, что ему много лет, но я хотел вот дать ему как деньги ремнанта. 야, 너 이제부터 할 거는 24밖에 없다. И сказал ему, теперь тебе нужно только 너 делать молитву 24. 현실과 환경에 속지 마라. Не обманывайся в реальность, не обманывайся в окружении. 너는 환란을 통과한 안디옥 사람이다. Ты человек антиохийский, который 너를 перешел 통해서 굉장한 일이 일어날 거다. Через тебя произойдут удивительные дела. 그렇게 하고 저 교회 예배 시간에 맞춰서 지금 온 거예요. Итак, я поговорила, и вот сейчас приехал сюда. 오는 길에 배재인 장로 집 앞을 지나게 됐어. Когда ехал сюда, я проезжал, получается, мимо пресвитера 근데 дома. 배 장로님 집 이사할 계획을 지금 세우고 있거든요. И они сейчас планируют переезжать также. 이사하는 게 좀 축복이 됐으면 좋겠다. Я вот подумала, было бы хорошо, чтобы вот переезд, чтобы был 이제 저절로 이제 благословением. 그 앞을 지나니까 이제 거기 같이 사는 분들 좀 미안하지만 하여튼 내가 기도했어요. 다른 사람들은 내 기도 못 하고. Вот там тоже рядом, получается, находились люди. Простите, то, что я не 왜냐면 помолился за 저는 вас, но 요즘 я за него помолился. 계속 777 틀어놓고 이제 운전하고 다니거든요. Я постоянно включаю молитву 777 и молюсь и 그럼 за 이제 рулем. 바로 그 앞에서 이제 주유소에서 이제 차에 이제 기름을 넣고 있었어요. И рядом, получается, я в заправку заехал, чтобы бензин залить. 목사님하고 누가 부르는 거 있죠? И кто-то меня зовет, пастор. 그 배장로 아들이 나를 부른 거예요. 주유소에서. Это, получается, сын этого пресвитера, представьте, 야, меня 너 послал. 뭐냐? 그랬더니 지금 자전거 타고 교회 가는 중이래요. Я говорю, ты что здесь находишься? Он говорит, сейчас на велосипеде, говорит, 내 차가 проезжал. 지나가는 걸 보고 목사님이다 딱 번호 보고 알았대요. Он проезжал и увидел машину, номер машины, и понял, что это пастор. 아까 윤아람한테 하람이 너 목사님 차 번호 아냐 그랬더니 모른대. И потом я спросила у другого ремната, ты знаешь мой номер, получается, машины? Он 그래서 говорит, 주유소 она 내가 говорит, нет. 주유하는데 서 있고 인사하는 거 있죠. А он, зная мою машину, получается, номер машины, он поздоровался. 배장로 집 앞을 지나고 바로 그 주유소예요. И, получается, сразу же перешел 그냥 этот дом 잠깐 пресвитера. 이사하는 것 때문에 이게 진짜 중요한 하나님의 이정표가 됐으면 좋겠다. 이 기도하는데 아들이 눈앞에 딱 나타난 거 있죠. И на заправке его сына же вижу. Я вот молился, чтобы действительно это переезд был благословенный, и вот его сына вижу. 어제 목사님들하고 운동을 했습니다. Вчера с пасторами мы спортом занимались. 그 운동을 하면서 우리
어떤 모 목사에 대해서 계속 우리가 5시간 동안 얘기했어. Про какого-то пастора мы говорили очень долго. 안타까운 마음에 얘기를 했어요. Мы говорили про него, потому что жалко было. 그리고 오늘이 이제 굉장히 중요한 날이에요. И сегодня очень важный день. 계속 제 마음에 떠나질 않더라고요. Постоянно я думал о этом, о 그래서 이제 человеке. 아까 이제 치유 사역자들하고 치유 사역을 하고 이제 카페를 갔어요. И служителями исцеления мы, получается, вместе служение провели и пошли в кафе. 카페에서 그 목사님에 대해서 내가 카페 우리 팀들한테 쭉 얘기를 했어요. И я этой команде также рассказал про этого пастора, что молились. 거기에 최고로 목사님한테 생명 건 충성된 제자 딱 얘기했어요. Чтобы самые предназначенные люди, которые отдают жизнь ради пастора, 그 чтобы 목사님 были. 얘기하는데 목사님은 거기에 나타날 수가 없어요. Ну, я говорил про этого пастора, конечно, он не появился в этом 우리 кафе. 교인도 아니에요. Он не наш прихожанин. 카페 문을 딱 열고 그 사람 나타나는 거 있죠. Но представьте, 우리 он 교인도 아닌데. появился. 얘기하고 있는데 금방 얘기했는데. Ну, только что я про него говорил, он появился в кафе. 그래 우리 같은 이 그 치유 팀들이 되게 놀랐죠. 이다- 우리 얘기하고 있는데 어떻게 오냐 저 이- 사람이. И эта команда тоже удивилась. Говорит, мы про него сейчас говорили, он сейчас появился в кафе. 별거 아닌 걸로 뭐 생각하는 사람도 있겠죠. Да, могут люди подумать, ничего особенного в этом. 근데 별거 아닌 거가 한두 번이 아니고 20번쯤 되면은 좀 이상하지 않아요? Но если вроде бы кажется ничего особенного, если это повторяется где-то больше 20 раз, тогда же это 생각만 же, 해도 눈앞에 이렇게 интересно. 이제 펼쳐지고 даже подумав, это происходит. 그냥 말만 했는데 또 이제 막 이렇게 이제 뭐 나타나기도 하고. Только просто сказал, и этот человек появляется. 그랬더니 또 청년 하나가 자기도 아까 목사님 만나러 가면서 목사님 15번 정도 이렇게 생각만 하면 나타났다고 그랬는데 그거를 막 생각하고 있었대요. 날 만나러 오면서. И один парень такой говорит, то, что если где-то 15 раз подумать о вас, может быть, вы, пастор, появитесь, я так подумал. 근데 카페에서 내가 또 이제 그 얘기를 했단 말이에요. И я в кафе об этом тоже говорил. 자기가 목사님 15번 정도 그런 일이 있는 거를 생각하고 왔는데 목사님 어떻게 그 얘기를 또 하냐고. Говорит, 지도 이제 같은 반열에 이제 이렇게 이제 들어오려고 이제 이렇게 하는 거예요. ну, и он говорит, я вот так подумал, и вот, может быть, вы также говорите. Ну, в том плане, то, что он также хотел повторить, как я. 여러분 지금 777 모든 것이에요. Сейчас, в данный момент, 777 — это все. 복음 24, 기도 24 다 끝나는 겁니다. Молитва 24, благая весть 24. Этим все 25시의 поканчивается. 일들이 실제로 일어납니다. И в реальности будут происходить дела 25 часов. 계속 보좌하고 가까워지면 어떤 일이 생기느냐? Какие дела будут происходить, если ты будешь сближаться с 보좌로부터 престолом? 나오는 게 있잖아요. Есть же то, что приходит от 이 престола. 보좌로부터 나오는 게 이제 점점 많아져. Будет приходить больше того, что приходит от престола. 왜냐면 가까우니까 보좌하고 가까이 가니까는. Почему? Потому что ты сближаешься с престолом. 그러면서 보좌로부터 나오는 것들이 우리의 삶 가운데 실제적으로 막 보여집니다. И то, что приходит от престола, в реальности нашей жизни она проявляется. 그 가운데에 세 개의 뜰 보좌로부터 나오는 거예요. И от престола приходят 3 двора. 금토일 И также эпоха 3 выходных. 그리고 오력과 우주적인 힘. И также 5 сил, и также сила небесная. 이게 보좌로부터 오는 게 너무나 분명합니다. И это непременно то, что приходит от престола. 제가 엊그저께 꿈을 꿔갖고 또 메모를 했어. Позавчера у меня во сне приснился какой-то сон, и я записал. 메모한 시간이 1시 몇 분이에요. 새벽 1시 몇 분이에요. В тетрадь. 잊어버릴까 봐 했어요. И я вот записал, это было где-то в час ночи. 그리고 사모님한테 그 내용을 얘기를 했어요. И об этой содержании я сказал своей жене. 봐라, 내가 이런 꿈을 꿨다. Смотри, я вот такой сон приснился. 즉각적으로 뭐라고 얘기했는지 아세요? Знаете, что она мне сказала сразу? 성전 건축에 대한 꿈이다. 딱 에- 해석을 하더라고요. Она говорит, это есть сон для строительства храма. 어쨌든 뭐 꿈 얘기다 뭐 얘기했더니 뭐가 나타났다. 저는 이런 어떤 이 뭐 신비주의나 이런 거 말하는 게 아니에요. Там сон или что-то произошло. Я не говорю про мистицизм какой-то сейчас. 실제적으로 보좌에 계시는 성삼위 하나님하고 교제하는 걸 말하는 겁니다. Я говорю о том, что в реальности общение есть с престолом. 끝까지 나타나는 결과들이야 뭐 그거 뭐 우연의 일치일 수도 있고 뭐 어쩌다 그럴 수도 있는 거겠죠. Ну, результаты, которые приходят, может, это случайности, да, это может быть так. 그런데 실제로 내가 보좌에 계시는 성삼위 하나님하고 계속해서 말씀과 기도로 소통하는 게 되게 중요해요. Но реальности, чтобы с молитвой и словом, чтобы сближаться с престолом, где находится 그러면 Бог, это очень 그때부터 важно.
우연이라는 거는 없어집니다. И с того момента случайность 그리고 отходит. 그냥 지나가는 일이 없어요. Нету таких дел, которые просто идут случайно. 작은 일도 굉장히 중요한 의미가 있습니다. И маленькие дела имеют большой смысл. 별거 아닌 것 같은데 거기에서 237빛 이게 딱 보여지는 거예요. Вроде бы кажется ничего особенного, но оттуда ты выявляешь свет 그런 27. 동안에 점점 우리가 보좌에 가까이 나아가잖아요. Итак, мы больше сближаемся с престолом. 그러면 내가 보좌화 되어져요. Тогда я получаю ответ 그리고 престола. 실제로 237화 되어집니다. И реально ты получаешь ответ 20. 그러면은 나에게서 그리스도의 빛은 자연스럽게 나타나잖아요. 237 стран. И реально потом, естественно, проявляется свет, луч 그래서 Христа. 내가 237화 되잖아요. И я получаю ответ 그러면 237. 237 문이 열리는 거예요. И открываются двери 237. 나는 그냥 차 운전하고 Я 갔는데 просто водил машину. 나는 그냥 산에 가서 맨발 걷기 하고 뭐 호흡하고 기도하고 이거 했는데 그냥 Я просто дышал, молился, поднимался на горы. 그리고 우리 친구들 만나서 운동하고 Встречался с друзьями, играл в спорт. 여러분 그렇다면은 이 성경에 있는 인물들이 어떤 인물인지 우리가 이제 봐야 돼요. Тогда мы должны рассмотреть, что за личности, которые говорятся внутри Библии. 그래서 이 보좌 이거를 늘 생각을 해야 돼요. И поэтому нужно постоянно думать о престоле. 나에게 있는 모든 것이 보좌로부터 나오도록 해야 되겠다. То, что от меня все происходит, чтобы все выходило от престола. 그러니까 우리의 만남이 다 인위적이고 상업적이고 뭔가 이 친척, 친구, 뭐 학교 친구, 뭐 이런 거 전부 그런 거잖아요. Все наши встречи это вот получается специальные или там ради бизнеса, ради вот семьи или там друзья. 그런데 보좌로부터 오는 만남의 축복이 Но 있어요. есть благословение встреч, которые приходят от престола. 여러분 우리 업이 다 밥 먹고 살기 위한 거잖아요. Вся наша работа для того, чтобы мы могли покушать нормально. Да? 어쨌든 돈 많이 벌고 뭐 사업에 성공하고 그래서 뭐 자식들 잘 키우고 뭐 내가 어떤 내 꿈을 이루고 뭐 이런 거잖아요. Ну, это же для того, чтобы заработать много денег, чтобы там детей хорошо воспитывать, жить и так далее, и ради своих мечты. 그거는 내 노력과 내 능력 그 이상은 안 나타나요. Но это не будет проявляться больше того, как ты прилагаешь усилия свои. 근데 내가 보좌에 가까이 가니까는 내 업도 보좌에 가까이 가는 거예요. Но я сближаюсь с престолом, и мой бизнес тоже сближается с 여러분 престолом. 그때 보좌로부터 오는 경제가 있다는 거 우리는 믿어야 되잖아요. И мы должны верить в то, что приходит экономика от престола также. 건강도 И 마찬가지고요. то же самое со здоровьем. 여러분 운동 많이 하고 그다음에 뭐 예를 들어서 규모를 갖추고 자기 관리를 잘한다고 건강해지지 않아요. От того, что ты спортом занимаешься, или от того, что ты там хорошо питаешься, или там масштаб какой-то хороший себе делаешь, это не означает, что у тебя здоровье 몸에 좋은 будет 음식을 хорошее. 많이 먹고 그다음에 뭐 예를 들어서 병원에서 정기적으로 검진 받고 이런다고 절대 건강 아무도 책임 안 져요. От того, что ты правильно, хорошо питаешься, от того, что ты постоянно проверяешь чекап, это не означает, что у тебя здоровье будет постоянно 건강을 здоровым. 위해서 5가지를 해야 됩니다. Ради здоровья нужно делать 5 вещей. 제대로 5가지를 언약을 붙잡고 하잖아요. 그러면은 보호자로부터 오는 초의학의 일이 일어나요. Если ты будешь эти 5 вещей делать, получается, силой престола, тогда будут происходить такие дела ультрамедицины, которые даже не сможет сказать и рассказать об этом. 그래야 세계복음하는 거예요. Тогда ты можешь делать 여러분 евангелизацию 그래서 всего 이 мира. 보좌에서 모든 게 내 삶의 모든 것들이 보좌하고 연결이 되어져야 돼요. И поэтому вся моя жизнь должна прикасаться, получается, с престолом. 이거를 우리가 누릴 수 있어야 돼요. И мы должны уметь наслаждаться. 아주 자연스럽게 Очень естественно 그리고 편안하게 и очень покойно. 뭐 일부러 뭐 뭔가를 막 애쓰는 게 아니에요. Это не то, что ты специально нарочно что-то делаешь. 그러면서 이거를 좀 가능하면은 깊이 있게. И, если возможно, глубоко. 오늘 맨발로 등산을 했어요. Я сегодня босиком, получается, на гору 그러면서 поднимался. 제가 그런 기도를 했습니다. И я помолился такой 또 молитвой. 지금 바로 이런 기도해라라고 우리 팀들한테 내가 얘기를 해줬어요. И также я сказал нашей команде, вот сейчас помолитесь за это. 하나님, 내가 지금 맨발로 땅을 걷고 있습니다. Бог, я сейчас босиком наступаю на землю. 땅 속에 굉장한 에너지가 있는 것을 믿습니다. Я верю в то, что есть большая энергия на земле. 근데 땅은 저주받은 것을 알고 있습니다. Но я также знаю, что земля была проклята. 내 안에 그리스도가 계시는 것을 고백합니다. Я исповедую то, что во мне находится 그래서 Христос. 내가 밟는 땅에 저주가 해결되는 줄을 믿습니다. И на этой земле, где я наступаю, я верю в то, что все проклятия будут 이 сокрушены. 땅에 있는 물리적 에너지와
영적 에너지가 내 발을 타고 내 마음과 생각과 영혼과 내 온몸에 전달되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы через того, что я наступаю на эту землю, чтобы все эти, получается, энергии духовные и также физические, чтобы через мой разум, через мой дух, чтобы через мое сердце, чтобы все это могло сокрушиться. 내가 지금 깊은 호흡을 하면서 하나님 앞에 기도합니다. Я сейчас через глубокое дыхание молюсь Тебе. 공중 권세 잡은 자와 하늘의 악의 영들 있는 것을 내가 고백합니다. Я верю в то, что есть также властвующий на воздухе. 그 사탄의 권세를 꺾으신 그리스도께서 지금 나와 함께 계심을 믿습니다. И я верю в то, что тот Христос, который сокрушил эту власть сатаны, Он сейчас находится со 내가 мною. 숨을 깊이 들이마실 때 하나님이 주시는 최고의 좋은 물리적 에너지 그리고 영적 에너지 하나님의 생기 내 속에 들어오게 해 주시옵소서. И каждый раз, когда я делаю вдох, сделай так, чтобы и духовная энергия, и физическая энергия, чтобы все хорошее, что от Тебя приходит, чтобы вошло ко мне. 그렇게 되면은요 하늘과 땅의 권세를 내가 얻게 되는 거예요. И тогда я начинаю обретать власть на небе и на земле. 발바닥이 얼마나 아픈지요. 이 조그만 이 돌멩이들이 많이 있어갖고 Ну, знаете, босиком подошва прям так болела, потому что там маленькие камни были. 그 바로 자꾸 그냥 발에 그냥 이게 막 달라붙는 거예요 이게요. И, получается, эти камни постоянно, ну и наступала я на них. 그리고 다 끝나고 나니까는요 발이 막 화끈화끈해요. А потом я ощущал, прям горит мне ноги. 근데 굉장히 온몸이 경쾌한 거죠. Но я себя чувствовала очень, даже очень хорошо, свежо. 그래서 바로 등산 끝나고 카페에서 바로 집에 가서 딱 샤워하고 그리고 바로 청년 만나러 갔다 이제 교회로 온 거거든요. 하나도 안 쉬고. И вот, получается, после этого я пошел в кафе, потом дома переоделся, помылся, и потом вот сразу же приехал в церковь. 근데 온몸이 어느 정도 경쾌하냐? Не отдыхая, и знаете, насколько я себя сейчас 여기서 хорошо 점프하면 한 чувствую? 10m 갈 것 같아. 느낌이 하여튼. Что такое ощущение, если я сейчас делаю такой прыжок, я вот 10 метров, наверное, 여러분 делаю. 성경에 있는 사람들은요 다 보좌하고 아주 가까이 갔던 사람들입니다. 하나도 예외가 없어요. Все люди, которые находились в Библии, они все сближались, получается, с престолом, непременно. 오늘 성경에 나옴이라고 하는 사람이 등장해요. Сегодня в Библии мы можем увидеть такую личность, которая говорится 이 사람은요 베들레헴 사람이에요. Ноэминь. И это человек, получается, из Вифлеема. 그리고 이 사람 남편 그 다음에 두 아들 다 이제 죽어요. И можно увидеть то, что ее, получается, муж и 2 сына погибли. 그 다음에 이제 여기 이제 이거 두 명의 이 며느리 있잖아요. И также есть 2 снохи. 두 명의 며느리하고 이제 같이 살게 됩니다. И живет, получается, со снохою. 왜냐면 남편이 둘 다 죽었으니까 두 여자가 이제 과부잖아요. И получается, так как муж и умер, и получается, остались вот 2 снохи. 그러면서 이제 나오미가 이제 며느리들에게 야, 니네들 이제 남편 다 죽었으니까는 니네들 고향으로 돌아가라 이렇게 얘기를 해요. И Наэмин говорит их снохе, то, что ваши, так как мужья уже погибли, поэтому идите, возвращайтесь к себе на родину. 이때 이제 룻이 굉장히 이제 중요한 고백을 하죠. И тогда Руфь, она говорит очень важное исповедание. 1장 16절에 어머니의 하나님이 나의 하나님이 될 것이다. Руфь, 1 глава, 16 стих, говорится то, что мать будет моей матерью. 1장 17절에 어머니께서 죽으시는 곳에서 나도 죽을 거다. Где ты умрешь, там и я умру, говорит она. 그리고 굳게 결심을 했습니다. И она твердо решается. 어느 정도로 굳게 결심했냐? Насколько твердо она решилась? 나오미가 딱 이 룻 두 며느리 가운데 룻을 딱 보니까는 와 이거는 천하 없어도 끝까지 나를 따라올 것 같다. Наоминь, посмотрев на свои снохи, вот это Руфь, получается, она поняла то, что это человек, который будет до конца со мной. 그래서 얘는 못 말리겠다. 이제 이렇게 이제 생각을 한 거예요. И она так и подумала, то, что она постоянно будет. 그래서 이 모압이라는 데 이제 살고 있었는데 여기에서 이제 원래 나오미 자기가 있는 베들레헴으로 이제 다시 이제 가게 됩니다. И получается, с полей Моавинские пришли они в Вифлеем. 여기에서 이제 굉장히 중요한 이제 만남이 이루어져요. И тут происходит очень важная встреча. 그 만남이 이루어지는데 보아스라고 하는 사람을 만나게 됩니다. Встречается с человеком Воз. 이 보아스는 누구냐?
Кто такой Воз? 여러분 기생 라합을 아시죠? Вы же знаете блудницу Раав. 이 보아스는 기생 라합도 우리 저번에 이제 살펴봤잖아요. Мы в прошлый раз также посмотрели про блудницу Раав. 기생 라합의 아들이에요. Это получается сын Раава. 자, 그러면 우리가 여기서 뭘 볼 수 있죠? Тогда здесь что мы можем рассмотреть? 기생 라합은 메시아의 족보 속에 있는 사람이잖아요. Блудница Раав это та, которая, получается, находилась получается, в той наследии Мессии. 그리고 기생 라합의 아들인 보아스를 룻이 지금 만나잖아요. И, получается, сына блудницы Раав встречается, получается, Руфь с ним. 이 사람들의 이 모든 것들은요 전부 다 아주 중요한 메시아의 조상이요 다윗의 조상이 되는 거예요. Они, получается, как этот предок, получается, Мессии, предок Давида. 다윗의 족보다 그러면은 무조건 메시아를 떠올려야 돼. Если предок Давида, если сказать, это непременно есть предок Мессии, можно сказать. 다윗의 자손이다. 그럼 무조건 예수님을 떠올려야 돼. И когда ты говоришь об этом, например, предок Давида, непременно ты должен вспоминать о Иисусе. 지금 우리가 살펴보는 라합이라든지 룻은 다윗의 조상입니다. Раав или Руфь, получается, они оба, получается, потомки плена, получается, Давида. 그리고 다윗의 후손 가운데 예수님이 탄생하시잖아요. И по роду, получается, этого также рождается Иисус. 예수님은 메시아고 그리스도잖아요. А Иисус, Он является Мессией, Христос. 그런데 그냥 보면은 라합이나 룻이 훌륭한 사람은 아니거든요. Но если посмотреть Раав или Руф, они не какие-то выдающиеся 이 люди. 사람들의 훌륭한 면이 있습니다. Да, у них были выдающиеся тоже люди. 무조건 나는 언약의 계보 속에 있어야 된다. Вещи великие. Что? То, что мне нужно стоять по роду, получается, Мессии. 이거 하나예요. Только вот это было одно. 혹시 메시아 계보 속에 들어가는데 법이 방해가 되면은 법을 어겨서라도 나는 갈 거다. Если даже, получается, закон запретит этого, я даже не буду соблюдать закон и буду находиться в этом. 세상의 윤리나 세상의 전통 같은 게 있잖아요. Есть же традиции, например, которые говорится. 그리고 인간의 기본적인 질서가 있잖아요. И есть такие последствия, получается. 이 тоже 사람들은 어느 человеческие. 정도냐? Насколько это так? 그런 거를 깨고서라도 나는 메시아 언약의 계보에 들어갈 거다. Если даже будет что-то мешать, я это все, получается, отвергу и буду находиться в роду, получается, Мессии. 물론 이 말을 들으면 오해의 소지가 있을 수 있겠죠. Если послушать такие слова, могут быть заблуждения в этом. 근데 이 사람들의 중심은 그거예요. Но в их центре было вот 이 это. 세상의 모든 법과 제도와 전통과 윤리 다 합쳐봐도 언약 없으면 소용없다. Нравственность или традиции, или разные законы, какие бы они там ни были, если это будет мешать этому, тогда нету никакого толка. 이거를 나오미가 알고 있었던 거예요. И об этом знала, получается, Наиминь. 그리고 여러분 유다라고 알잖아요. 창세기 38장에 있는 유다가 메시아 그 지파잖아요. И Юда тоже можно увидеть, тоже роду, получается, Мессии. 유다가 알고 있었던 거예요. Тоже Юда, получается, знал. 알고 об этом. 있었는데 잠깐 잊어버렸던 거예요. Знал, но забыл. 그때 유다의 며느리 다말이 이거를 자기 시아버지한테 깨우친 거예요. Юда, получается, также свекровь, получается, рассказал об этом. 이거는 세상 윤리의 면에서 보면은요, 이거는 돌에 맞아 죽을 일이야. Если посмотреть нравственные качества, тогда это, можно сказать, можно просто побить камнями. 여러분, 우리가 지금 하고 있는 이 복음 운동이 얼마나 어마어마한지를 알아야 돼요. Мы должны понимать, насколько вот это движение благой вести, оно огромное. у 거기다 нас. 대고 덜 떨어진 사람들이 세상 법을 얘기한다든지 세상 질서를 얘기한다든지 이거는 너무나 언약이 뭔지를 몰라서 그래요. И глупые люди начинают лезть и говорить о мирских, получается, законах. Это те люди, которые не знают, что такое завет. 더군다나 가장 지질이 못난 사람이 누구냐? И знаете, самый глупый человек, кто это? 똑똑하지도 않으면서 자기 생각, 자기 주장을 가지고 그 언약을 깨려고 하는 사람들 되게 많아요. Которые даже они не умные, но начинают говорить свои мнения, мнения и свои мысли, и потом начинают еще отвергать этот завет. 우리가 지금 수요일마다 살펴보고 있는 성경의 인물들을 보면서요.
성경의 인물들은 절대로 세상 가치관하고 같지 않습니다. По средам мы рассматриваем, получается, личности из Библии. И знаете, эти личности никогда не преследовали, получается, человеческие, мирские какие-то законы. 그렇다면은 내가 아무리 부족하고 아무리 내가 연약하고 내가 뭐 어떤 이 배경이나 이런 게 없어도요. 전혀 상관이 없어요. И даже если какой бы я был немощный, какого не было у меня какого-то фона или поддержки, нету зависимости в этом. 내가 언약 속에 들어가는 일이라면은 나는 뭐든지 다 내려놓을 수 있다. Если я смогу зайти в завет, тогда я могу все 나는 оставить. 뭐든지 할 수 있다. Я могу сделать все. 뭐든지 나는 버릴 수도 있다. Я могу все отбросить. 심지어는 나는 집도 버릴 수 있다. И даже я могу бросить свой дом. 그리고 나는 여기에 생명 걸 것이다. И я ради этого отдам свою 여러분 жизнь. 전부 다 시대마다 하나님 앞에 쓰임 받았던 사람들의 특징입니다. Это есть особенности личности людей, которые были использованы от Бога. 나에게는 오직 성삼위 하나님만이 나의 도움이시다. Только триединый Бог является моей помощью. 내가 그래서 보좌에만 모든 걸 집중해야 되겠다. И поэтому я буду сосредотачиваться только на престоле. 요즘은 제가 그 생각밖에 없어요. Я только думаю об этом. 진짜로 В 그렇습니다. последнее время. Реально так. 사람들은 아직도 저를 3년 전에 저로 보면 안 돼요. Нельзя меня смотреть как того человека, который был 3 года тому назад. 여러분 하나님이 당연히 지금 이 보아스라고 하는 사람하고 이 룻하고 이 만남을 하나님이 주선해 주셔야 돼. Бог непременно должен был сделать так, чтобы встретились, получается, с Возом. 그러려면은 남편들이 죽어야 돼. Тогда, получается, должны были умереть и мужья. 그리고 그 중에 끝까지 가지 않을 이제 그 이름이 이제 오르바거든요. 얘는 고향으로 가야 돼. 이거는. И, получается, другие люди, они должны просто идти к своей на родину. 남편도 죽고 시어머니하고 둘이 있는데 언약 때문에 끝까지 남은 자가 룻이야. И получается, и муж умер, и до конца остается свекровью ради того, чтобы находиться с 그러니까 이 заветом. 룻은 뭔가를 눈치챈 거죠. И Руфь, она уже как-то уже осознала, 제가 поняла. 볼 때는 시어머니로부터 정확한 언약이 전달됐다라고 저는 봅니다. Я так смотрю, то, что от свекрови важный завет был передан Руфе. 남편 죽고 과부되는 게 좋은 건 아니잖아요. Но то, что муж умер, и она стала сиротой, это не означает же 근데 그게 хорошее. 어마어마하게 좋은 거예요. Но это было самым хорошим вещью. 하나님은 보아스를 예비해 놨단 말이에요. Бог подготовил воз. 보아스는요. 성경에 보니까는 물이 되게 어려운 단어. 기업 물을 자라고 하는 단어를 썼어. 기업 물을 자. Воз можно увидеть даже в Библии, там говорится про него. 기업 물을 자를 영어로 리디머라고 그래요. Редима говорится с английского языка. 리디머는 이거는 여러분 구원자를 말하는 거 구원자. Что это означает? Означает это спаситель. 이제 형제들이 있잖아요. Вот есть братья. 형제들이 이제 돈이 없어 갖고 가난할 때 있잖아요. У братьев, когда нет, например, денег, они вот бедные. 이때 형제들이 예를 들어서 어디에 이제 이 돈을 갚기 위해서 노예로 가기도 해요. И чтобы получить денег, они, получается, ходили в рабство. 아니면은 지금식으로 얘기하면은 뭔가를 전당포에 맡기고 돈을 빌려와. Или в этой эпохе, например, они, получается, отдают что-то дорогое и занимают, получается, деньги. 요때에 형제들이 그렇게 빚지고 뭐 이제 물건 맡기고 뭐 노예로 가고 이랬잖아요. 요거를 노예에서 해방시키기 위해서 뭘 돈을 내야 되잖아요. И получается, когда они что-то отдают, да, или там занимают деньги, или в рабство идут, чтобы обратно все это получить, надо же что-то другое отдать, как в 그리고 залог. 전당포에 맡긴 걸 찾아오려면 또 그 돈을 내야 되잖아요. То, что ты отдал в залог, нужно же деньги оплатить, чтобы 요거 взять 해주는 사람을 обратно. 기업 물을 자라 그래. Вот таких людей, вот говорят, получается. 그래서 людей. 이 다른 말로는요, inheritance 상속자를 얘기하기도 해. И также это говорится тот человек, который из-за тебя это все делает. 굉장히 이제 중요한 단어거든요. Это очень важные слова. 형제들이 팔려가거나 돈을 못 갚아갖고 노예로 끌려가거나 막 이래야 된단 말이에요. Нужно, получается, либо продать что-то, либо отдать своего брата взамен, либо что-то дорогую вещь взамен 그것을 отдать. 예를 들어서 서씨 가문에서 서씨 맞죠? 서씨 가문에서 형제들을 다 그렇게 그 끌려간 그 형제들을 구출해 오는 대표적인 사람을
기업 물을 자 이렇게 얘기해. Вот говорят такого человека, как спаситель или там заместитель, да, то человека, например, когда спасают от того другого человека из другого колена родового. 굉장히 중요한 단어죠. Но это важное слово. 그럼 기업 물을 자는요 상속자예요, 상속자, inheritance. И также с английского языка можно сказать inheritance. 상속자에게 메시아 언약이 전달되는 거예요. И получается передается завет также Мессии через это. 그래서 지금 이 유다와 다말의 결혼도 그런 의미입니다. И вот здесь также можно увидеть то, что брак это тоже очень важен был. 지금 하나님께서 이 가문에 이 보아스라고 하는 사람이 기업 물을 자의 대표다라고 그 지역의 장로들이 인정을 하는 거예요. И тут можно увидеть даже и старейшины, и народ, они даже были свидетелями того, то, что они познают этого человека Вооз. 그래서 룻기서 여기 3장 11절에 보니까는 이제 이렇게 얘기합니다. И Руфь 3:11 говорится так. 룻 네가 현숙한 여자인 줄을 나의 성읍 백성들이 다 안다. То, что Руфь 4:11 и сказал весь народ, который при воротах и старейшина, мы свидетели. 이제 결혼하고 싶다는 거죠 이제. И говорят то, что хотят 보아스가 приступить 이제 в брак. 이삭을 брак. 주우러 이제 갔단 말이에요. 나오미가 이 룻한테 이제 심부름을 보낸 거예요. 저 보아스라고 하는 사람의 밭에서 밀 이삭을 이제 많이 남겨놓으니까는 그거 좀 주워갖고 그걸 우리 먹자. И также, получается, Наиминь, она сказала Руфе, чтобы пойти в поле, где, получается, это было поле Вооза. 그러면서 이제 이렇게 12절에 이렇게 얘기합니다. И в 12 стихе говорится так. 내가 기업 물을 자다. 기업 물을 내가 리디머다. И вот я есть, получается. 근데 나보다 한 단계 위에 사람이 있다. И есть 13절에. в 13 стихе также говорится, Руфь 4:13. 그래서 그거에 대해서 이제 이렇게 이제 이 그 지역의 장로들 앞에서 그거를 이제 사도록 이렇게 사고 파는 그거를 이제 하도록 합니다. И сделала так, чтобы он, получается, делал такие дела, которые он говорил. 좀 약간 어렵긴 하지만은 그래서 이제 4장 1절에 보니까는 보아스보다 한 단계 위에 기업 물을 자가 이제 지나가는 거예요. И вот идет мимо родственников, которые говорила Вооз, это говорится в Руфь 4 главе, 1 стих. 그러면서 나한테 팔아라 4절에 얘기하죠. В 4 стихе говорит «продай». 그렇게 해서 이제 이거 이제 기업 물을 자 최고의 자리에 이제 보아스가 딱 들어가게 됩니다. ВОЗ, получается, выкупает, и потом становится, у него получается это 그래서 поле. 이제 둘이 결국에는 이제 결혼을 하게 돼요. И потом, получается, она стала женой его. 이게 그냥 결혼이 아니고 이거는 언약의 결혼이죠. И это не простая, получается, свадьба была, это была заветной свадьбой. 이거를 браком. 나오미는 알고 있었어요. И Науминь, она знала об этом. 그래서 이 하나님 주시는 지혜를 가지고 자기 그 며느리와 보아스가 잘 되도록 이렇게 이제 다리 역할을 하는 거죠. И, получается, с мудростью, которую Бог даровал, сделал так, чтобы и его, получается, ее 그래서 두 사람이 сноха, 이제 чтобы они были вместе 결혼을 с 하게 Возом. 됩니다. И потом они приступают в брак. 그리고 결혼을 하면서 4장 11절에 보니까 성문에 있는 모든 백성과 장로들이 이르되 우리가 증인이 된다. И также Руфь 4:11 говорится, весь народ старейшины говорили, мы свидетели. 그리고 여기에서 이제 중요한 말을 했어요. И тут говорится о важном. 페레스라고 하는 단어를 썼어요. 페레스. Тут говорится о Фареса. 페레스는 유다와 다말이 결혼해서 낳은 아들이 페레스예요. Фарес, получается, это тот, который Юда и Дамал, получается, они родили. 동네 사람들이 이렇게 이제 두 사람 결혼을 축복하는 거예요. И, получается, весь народ благословил их брак. 유다와 다말이 결혼해서 낳은 페레스처럼 보아스와 룻도 그런 복을 받기를 바란다. Они говорили, и да будет дом твой, как дом Фареса, и благословляли их. 그래서 낳은 아들이 오벳입니다. И родился сын Авид. 오벳이 누군지 여러분들 아시잖아요. Вы знаете, кто такой Авид. 오벳에서 여기에서 이새가 나와요. И тут можно увидеть Иссей. 이새를 통해서 다윗이 나옵니다. Через Иссея родился Давид. 그리고 예수님이 나오는 거예요. И потом Иисус.
그러니까 지금 보아스와 룻이 결혼해서 낳은 아들이 다윗의 할아버지가 됩니다. Получается, Воз и Руфь, так как они приступили в брак, и они, получается, как дедушки, бабушки становятся Исеем. 여러분 우리가 그 777 기도하잖아요. Мы же молимся о молитве 777. 그 이제 여러분들이 들을 때 들으면은 자꾸 내 생각하고 이 섞여요. Когда 내가 вы 해보니까는. слушаете, вы можете даже со своими мыслями, знаете, 제가 постоянно 차 думать. 운전하고 갈 때도 내내 그걸 저 들고 가거든요. Каждый раз, когда я вожу машину, я 근데 постоянно 그냥 слушаю. 들으면 차 타고 가다가 이제 이상한 운전수 있으면 내가 욕해요 또. Когда я вас слушаю, тоже, если есть какой-то странный водитель, я начинаю так его тоже оскорблять. 그래서 집중이 안 돼. И не могу 그래서 сосредотачиваться. 여러분 그 기도문을 따라서 한번 해보세요. И поэтому попробуйте повторять за этой 따라서 молитвой. 하면은요 막 느껴집니다. Если будете повторять 뭐가 эту молитву, 느껴지냐? вы будете ощущать. Что вы будете ощущать? 각인되고 있구나 이게 느껴져요. Что 그걸 запечатляется. 계속 한번 따라서 한번 И 해보세요. попробуйте постоянно переговорять, 그러면서 우리에게 나오는 게 있습니다. повторять это. И потом выявите это. CVDIP를 미리 볼 수 있는 게 능력이 나와요. Заранее вы выявите силу CVDIP. 나오미는 미리 보고 있었어요. И Науминь — это тот человек, который она видела заранее. 유다는 잘 못 보고 있었는데 유다의 며느리 다말은 그걸 보고 있었어. Юда, получается, это не видел, поэтому, а Руфь, она могла это увидеть. 좀 어려운 얘기가 될지 모르지만은요. 이렇게 해서 메시아 계보가 연결이 되어지는 거예요. Может быть, это и тяжело, может быть, кажется, но так можно увидеть род Мессии. 그러려면은 우리가 세상을 존중해야 되지만은요. 세상을 의지하면 안 돼요. Мы, да, должны уважать этот мир, но мы не должны надеяться или полагаться на этот мир. 우리가 사람을 신뢰해야 되지만은요. 사람을 전적으로 믿으면 안 돼요. Мы должны также, получается, уважать людей, но не означает то, что мы должны верить в этих людей. 어차피 그리스도 예수 안에서 무릇 경건하게 살고자 하는 자는 핍박을 받는다 그랬어요. Во Христе и тот, который будет человек находиться, все равно будет гонение, говорит. 세상하고 맞지 않으니까는. Почему? Потому что не совпадает это 그럼 с 우리는 мирским. 세상하고 단절되란 말이냐? Тогда что, мы должны отделяться от мирского? 그렇게 해야 세상을 살려요. Тогда мы сможем оживотворить 그래야 этот мир. 나로부터 237 빛이 현장에 나타나는 거예요. Тогда будет свет Христа проявляться в этом 그렇게 миру. 되면은 보호자의 비밀을 누리고 있는 내가 가는 곳곳마다 견고한 사탄의 망대는 무너지게 돼 있어요. И тогда тот человек, который наслаждается благословением престолом, куда он не пойдет, тогда башня сатаны будет сокрушаться на местах. 실제로 여기 그 18절로 22절에 보면은요. 쭉 이 메시아 계보가 나옵니다. И реальности можно увидеть с 18 по 22 стихи родословие говорится Мессии. 그럼 마태복음 1장 5절 6절에서도 바로 이 다윗의 조상인 것을 룻과 보아스의 결혼 때문에 태어난 오벳이 다윗의 할아버지인 것을 정확하게 얘기하고 있습니다. И также предки Давида, говорится в Матфея 1 глава 5-6 стих, что от Воза и Равы родился Авид, и Авид получается как вот дедушка Давида. 우리 인생의 최고의 작품은요. 내가 하나님의 언약의 계보 속에 들어가는 거예요. Самый лучший наш шедевр жизненный — это то, что я захожу в завет родословия Божия. 그러려면은 그동안 우리가 세상에서 배웠던 가치관 내려놔야 돼요. Тогда все ценности, которые мы были научены до сегодняшнего дня, мы должны отпустить это. 내가 공부했던 거, 경험했던 거, 내가 추구했던 거 이런 것들 내려놔야 됩니다. То, что я желал, то, что я был обучен, то, что я бы, получается, имел какой-то опыт чего-то, все должны 특별히 будете 하나님 말씀 отпустить, 앞에서 уметь. 내 생각과 내 계획은 절대 주장하면 안 돼요. Особенно перед Божьими вещами нельзя говорить о своих мнениях, о своих оправданиях каких-то. 언약의 주인공으로 세계복음화에 쓰임 받게 되시기를 바랍니다. Желаю, что вы были заветными, получается, использованы людьми ради евангелизации всего мира. 하나님 아버지 은혜를 Бог, 감사드립니다. мы благодарим за Твою благодать. 오늘 말씀을 잘 깨닫게 해주시옵소서. Сделай так, чтобы мы могли правильно понять Твое Слово сегодняшнее. 하나님께서 나에게 언약의 중요한 말씀을 마음껏 하실 수 있도록 나를 비우게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я мог отпустить все свое для того, чтобы Ты мог спокойно говорить о заветном Слове Твоем. 나 자신과 관계되어 있는 모든 것들이 나 때문에
보좌화되게 해 주시옵소서. И чтобы я мог это все принять. И сделай так, чтобы все то, что касается со мной, чтобы через меня, чтобы все эти дела были в престоле. 나 자신이 계속해서 237화 되어지게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я постоянно мог получать ответы 237 стран. 내 안에 견고한 하나님의 망대와 보좌의 망대가 세워지게 해 주시옵소서. Сделай так, что Божья башня, чтобы твоя твердая башня была поставлена во мне. 내가 가는 곳곳에 하나님 나라의 일들이 일어나게 해 주시옵소서. Где я бы ни находился, пусть произойдут дела Божьего Царства. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘. Аминь.